сурово? Ведь это красивые бальные платья. Ева, помолчи, Золушка! Крошки мои, наряжай! Хватит! Мы посмотрели, что ты здесь натворила! И у нас нет оснований отвергать твою работу! Крошки, наряжайся! Красивые наряды, отличные снаряды, без промаха стрелять по женихам. Когда мы с ними рядом, разок пройтись парадом, и кажется, победа светит нам. Ухватки и уловки сопутствуют давно мне, направленной опытной рукой. Разыгрываем сцены, и ни за что с арены жених сбежать не сможет никакой. Весело кружится на балу, может все случиться. Ей по нашим данным, не маленьким приданым, без титула нам партия нужна. Позднее скажем прочим, возьмем мы что-то хочем. Настали наши времена. Это что? Без хитрости, без риска, не подойти и близко к тому, о чем мечтаешь и молчишь. Но нечего стесняться. Нам стоит только взяться и прямо с балла под венец спешишь. На балу, на балу, весело кружится, на балу, может все случиться. Весело кружится, на балу, может все случиться. Поехали, крошки мои. Матушка, а вы мне позволите постоять под окнами королевского дворца? Конечно, позволю. Спасибо. Мама! Только вначале комната, да? На 3 полы. Побери стены.